Если вы смотрите это видео, вы, скорее всего, знаете, кто я, но для тех, кто впервые на моем канале, меня зовут Илона, я концертный фотограф. И сегодня я хочу вам рассказать, как я пришла к концертной фотографии. Пришла. Никакой захватывающей истории нет, к сожалению. Something just clicked. Единственное, что с музыкой я была связана достаточно давно, с лет с 5-6, когда родители меня отдали в музыкальную школу, которую я закончила по классу скрипки. И, к сожалению, закончила на ней играть. После окончания общеобразовательной школы я начала играть на барабанах. У меня была своя группа. Сначала я играла на барабанах, потом я перешла на гитару. Даже было несколько выступлений, выезд в соседний город. Серьезно? Ей! Но на этом музыкальная карьера закончилась, именно в качестве исполнителя. Я уехала на 2 месяца в Турцию на стажировку. Когда вернулась, поняла, что хочу что-то изменить, и я уехала в Россию. Вот, продолжала ездить туда-сюда. И когда я закончила учебу в Украине, я решила поступить в университет в Москве. Опять же, на музыкальное направление, да, это был менеджмент, на музыкальное, продюсирование и, в общем, все, что с этим связано. Так как круг общения у меня всегда были музыканты, и я хотела продолжать именно в этом направлении, развиваться, но что-то пошло не так. Спустя 3 месяца я решила перевестись на видеомонтаж, и вот как раз там у нас началась фотокомпозиция, мастерство фотокомпозиция, операторское мастерство, и как раз там нужна была камера. Деньги, которые я должна была потратить как раз на учебу, я потратила на покупку камеры. И кардинально изменила свою жизнь вообще, просто перевернула с ног на голову. Я купила камеру, и сразу же на следующий день я пошла снимать концерт. Это был благотворительный концерт, там был свободный вход, не было запрета на съемку, то есть переснимать, что я, собственно, и сделала. Я понятия не имела, что такое выдержка, диафрагма, ISO, что с этим делать, вообще как это все настраивать, да. Что-то я пыталась снимать в полуавтоматических режимах с приоритетом выдержки, диафрагмы, и ничего особо хорошего из этого не вышло. Это я сейчас понимаю, на тот момент мне казалось, что это ух ты, классно, все круто, я концертный фотограф. Отсняв еще несколько концертов, я наткнулась на объявление от русского фотографа, решила написать администратору музыкального портала, послала несколько своих фотографий, включая те, которые были сделаны в первый день, реально в первый день. Ну и, соответственно, меня никто не принял, мне так намекнули, что пока еще мне рано, но я решила не сдаваться, не опускать руки, продолжала снимать, доходила по билетам. Такая вот точка отсчета, вот для меня, да, как я считаю, это был концерт Killswitch Engage. Я его снимала с одной точки, я даже подумать не могла, что можно выйти поснимать где-то там с другого места, потом вернуться на то же самое. Когда ходишь как фанат, как-то немножко по-другому это все воспринимаешь, именно на концертную площадку. И когда я ходила просто по билетам как фанат, я никогда не лезла в центр зала, я была либо в первых рядах, либо где-то в конце у пара. Но с покупкой камеры я, видимо, приобрела еще какие-то скиллы и избавилась от чувства самосохранения. Если вы видели мои фотоотчеты, там довольно часто попадаются кадры именно с фан-зоны. Когда ты отснял 3 песни, да, и нет запрета на съемку дальше из зала, то я стараюсь сделать еще какие-то живые кадры. И вот отсняв Killswitch Engage, я наконец-то сделала какие-то свои первые стоящие кадры, первые удачные кадры, и решила снова написать администратору того музыкального портала. Опять же, послала эти фотографии уже новые. Мне повезло, мне дали шанс, и вот как раз с этого началось все самое интересное. Then it clicked, then it clapped, click, clack, clickety clack, and here we are. За первый год я сняла чуть больше 100 концертов, где-то 110-115. Я снимала по максимуму абсолютно все, куда я могла сходить, куда я могла попасть. Да, я все снимала по 3-4 концерта в неделю. Это было сложно, совмещала это все с работой, с монтажом, на который я забила. Да, вот как-то сразу мне так пошло вот именно на съемку, что видео я практически перестала заниматься, к сожалению. На данный момент я живу в Чехии уже около года, вот также продолжаю снимать здесь, работаю с 2 местными журналами. Это Факер и Спарк. Факер в переводе с чешского ничего не означает. Сейчас я снимаю значительно меньше концертов, да, здесь их особо и нет. Вот после Москвы мне было здесь довольно-таки скучно, потом я уже как-то привыкла, обустроилась. После 3-4 концертов в неделю, а здесь у меня было максимум 3-4 концерта в месяц, бывало меньше, бывало, что вообще ничего не было. Вот, да, бывали такие места, когда вообще не было концертов. Нет, они естественно, были, но здесь не такие большие залы. Здесь они чуть ли не каждый день проходят в каких-нибудь рок-кафе и так далее. Но это не те концерты, которые хочется снимать.
общем, не знаю, как правильно выразить эту мысль. Снимаю я на Canon 60D. Любимый объектив у меня 70-200 2.8. Это просто вау. Иногда я использую вспышку, но я стараюсь ее положить где-то удаленно, при этом я использую синхронизаторы, чтобы получить хотя бы там два цвета на фотографии, чтобы это был не только красный, либо синий, зеленый, заливочный цвет, хотя бы немного белого. И в дальнейшем я уже могу это как-то обработать в Lightroom. Когда я начинала, я все фотографии обрабатывала в фотошопе отдельно, то есть я отбирала какое-то количество, и получалось довольно-таки мало. А сейчас, когда я начала пользоваться Lightroom, я заливаю туда, не знаю, штук 100-200 фотографий, и уже из этого начинаю выбирать, что-то обрабатывать, вытаскивать. Абсолютно неудачный снимок, темный, какой-нибудь красный, либо синий, думаешь вытянуть, залить каким-нибудь другим цветом, либо перевести черно-белый, получится что-то другое. Поэтому я просто не могу удалить это все сразу и оставить вот, я не знаю, поскольку фотографии обрабатывают другие фотографы, но вот у меня получается примерно так, вот штук 100-200, а если это фестиваль, то еще больше. И потом я сижу целую ночь и это все обрабатываю. Да. И попиваю чаек из моей любимой чашки «Теории большого взрыва», которую я купила в Германии, когда мы ездили на Рокомле. Я умудрилась пронести камеру и сделала несколько кадров, которые до сих пор у меня висят на моем сайте в портфолио. Так что даже с фан-зоны можно сделать действительно настоящие кадры. Но это делать нужно очень-очень-очень аккуратно. Если запрет на съемку, лучше не рискуйте. Это вам мой совет. Я уже столкнулась с этим не один раз. Не рискуйте. Ситуации бывают всякие разные. Ни в коем случае не нужно расстраиваться, опускать руки. Что я периодически иногда делаю. Да, я уже не знаю, сколько раз я говорила, что я заканчиваю с концертной фотографией, все, не хочу, не буду, устала. И сразу же, буквально через 10-15 минут, натыкаюсь на какую-то новую афишу и пишу организаторам, либо менеджерам, и получаю аккредитацию на это мероприятие. Я надеюсь, это видео было не слишком длинным, вам было интересно, и я ответила на самый популярный вопрос, как я пришла к концертной фотографии. Вот, как я начала этим заниматься. Если у вас есть какие-то конкретные вопросы, оставляйте их в комментариях, я с удовольствием на них отвечу. Вот, возможно, буду делать больше видео. И на этом, пожалуй, все. Снимайте больше концертов. Пока-пока!